привет! Какой сегодня крутой день! Я придумала игру. Сегодня мы будем разгадывать разных животных по разным признакам. Например, это будут загадки или звуки животных. Вы готовы? Я да. Начнем! Итак, слушаем первую загадку. Готовы? Поехали! Узнать его нам просто, узнать его легко. Высокого он роста и видит далеко. Кто это? Даю немножко времени вам подумать. Так, ну кто же? Конечно, это жираф. Он высокого роста, а значит видит очень далеко. Смотрите, какой жирафик у меня есть. Он светло-оранжевого цвета с оранжевыми пятнышками и гривой. Малыши, какие вы молодцы! Вы отлично справились с первой загадкой. А теперь вторая. Попробуйте отгадать по звукам данного животного. Готовы? Ого! Кто это так говорит? Знаете? Собака? Кошка? Нет. Давайте тогда я вам прочитаю загадку, и вы попробуйте угадать. Слушайте. Голодная мычит, сытая жует, а всем ребятам молоко дает. Ну кто у нас молоко-то дает? Малыши, вы знаете? Конечно, это корова. Му-му. Смотрите, какая милая корова у меня. Она мне очень нравится. Следующая загадка будет чуть-чуть посложнее. Поехали. Слушайте внимательно. Задремлю я и пою песенку тебе свою. Но когда я на охоте, не ленивый я в работе. Про кого идет речь? Вы догадались? Да, согласна, это сложно, поэтому дам вам подсказку. Это животное говорит мяу, мяу-мяу-мяу. А кто у нас говорит мяу? Конечно, кошка! Молодцы! У меня, например, есть друг Коте. Все вы его знаете. Да-да, Коте это я. Всем привет! И да, я говорю мяу-мяу. Молодцы, ребята! Как у вас классно получается! Следующая загадка. Слушайте внимательно. Кто в лесу глухом живет? Неуклюжий, косолапый, летом ест малину он, а зимой сосет он лапу. Кто же это может быть? Ой, свинка Алиса, кажется, я знаю. Но неуклюжий, косолапый, это же точно медведь. Коты, какой ты молодец! Ребята, я надеюсь, вы отгадали. Ну, конечно, это медвежонок. Смотрите, какой он у меня милый, пушистый, коричневого цвета. Свинка Алиса, я тоже хочу загадать свою загадку. Можно? Конечно, давай. Мы с ребятами попытаемся ее отгадать. Спереди пятачок, сзади крючок, посередине спинка, а на ней щетинка. Коты, ну ты думал, я не узнаю, что ли, себя в этой загадке? Ну, конечно, это свинка, пятачок. Кстати, вот, у меня есть вот такая милая фигурка розовой свинки. Кто милее? Я или свинка? Ну, конечно, я. Малыши, как же мы классно повеселились. Было очень здорово. Мы разгадали очень много загадок про животных. Ну, а я с вами прощаюсь, малыши. До скорых встреч. Люблю вас.